Я слышал шум прибоя утром рано, как дыбилась набегами волна, и неуемный крик, крик над водой баклана, как вдруг внезапно выплыла она. Неужто в море есть еще русалки? То кажется или чудится уже все кругом в голове, и лишь одни догадки, на самом деле это или во сне. Она на выступ небольшой присела, который выходил из-под воды. Русалка на меня так пристально смотрела, а я оценивал прекрасный дар судьбы. Она о чем-то о своем что-то твердила, а я пытался по губам ее понять, какая все-таки от взгляда ее сила. Мне так хотелось ей о многом рассказать. Потом меня с собой звала в свою пучину, с собой туда, где их так много и вода. Хотелось мне без всякой той причины за ней последовать от счастья навсегда. На миг представил я, как с ней я буду в море, как ихтиандр в подводном мире, где покой. Подводный мир, он, безусловно, в том просторе. Все по-другому смотрится, кто под водой. Волна морская вдруг внезапно накатила. Бакланы с ужасом на берегу кричат. Я спохватился, а русалочка уплыла. Лишь мне запомнился ее веселый взгляд. Потом я снова приходил, смотрел на море. Я на дельфинов любовался от души. Они плескались у себя в своем просторе. А берег вновь опять прибоем тормошит. Закат над морем озарился за полярья, и только лишь бакланы кое-где кричат, а в небе радужное, как всегда, сияние. И нет русалки той, кого еще мне ждать. Пойду утешу я себя стаканом зелья. Такая жизнь земная, век насущный наш. Я вам читал, друзья, стихотворение про этот миф с русалочкой мираж.